В работе у нас Nissan Pathfinder к9к 3-литровый дизель V6. Новая помпа на него куплена. Это старая. А вот шкив взять негде. Шкив, можете видеть, разбил нормально. Центральное отверстие тоже разбило посадочно. Разметили под новые 4 отверстия. Делать будем их вот здесь. Выточим втулочку центровочную. И поставим шкив на новую помпу. На помпе у нас диаметр посадочного вала 38. Внутри разбило здорово. Втулим. Движения и отдыха, силы и релакса. 8-347-201-0. Одно из лучших художников своего поколения. Он был символом регулярно неудивительный проект. Современная живопись, графику и скульптуру, созданную в технике к9к. Выставка рассказывает